Всем привет, с вами драйвер Авторемонт, и в сегодняшнем ролике мы поговорим о скрипе втулок стабилизатора автомобиля Lada Vesta. Как известно, втулки стабилизатора этого автомобиля с завода плохого качества и ходят недолго. Из-за большого хода подвески при попадании влаги и грязи стабилизатор начинает кушать втулки и издавая скрип. АвтоВАЗ решает эту проблему периодической смазкой втулок стабилизатора. Многие владельцы Lada Vesta забрызгивают проблемные места ВД-40 или силиконовой смазкой. Помогают данные методы на пробег от 100 до 5000 км. Однако среди методов, гуляющих по просторам интернета, имеется смазка разными видами герметиков каждые 100 км. Замена втулок на полиуретановый от Chevrolet Niva, но они начнут скрипеть через 1000-5000 км. Установка втулок оригинальных со скобами от Kia Rio. Но тут важно отметить, что втулки от Kia Rio бывают диаметром 21,5 мм и 22 а диаметр заводских втулок Lada 22 мм. Таким был ролик. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, всем пока.